Like a Hellcat. Не плачу, не смеюсь, не говорю спасибо. А я рыба, я рыба, я рыба. Не хожу на работу, не получаю прибыль. А я рыба, я рыба, я рыба. Не плачу, не смеюсь, не говорю спасибо. А я рыба, я рыба, я рыба. Не хожу на работу, не получаю прибыль. В этом мире люди забыли о счастье, убивая в повседневности праздник. Кто пытается разобраться во власти, а те скрывают правду, распространяя басни. Нас нет, в таком мире нас нет. Солнце садится, свет постепенно гаснет. Все завистливы, все у себя на уме. А мне плевать, я закрыт от вас в аквариуме. А я рыба, я рыба, я рыба. Не плачу, не смеюсь, не говорю спасибо. А я рыба, я рыба, я рыба. Не хожу на работу, не получаю прибыль. А я рыба, я рыба, я рыба. Не плачу, не смеюсь, не говорю спасибо. А я рыба, я рыба, я рыба. Не хожу на работу, не получаю прибыль. Плевать на шмотки, на смокинги, шопинги. Плевать на имена, плевать на допинги. Плевать на моду, наплевать на погоду. Дайте кислорода и пожить спокойно хоть полгода. Плевать на мировые акции, презентации. Моя роль всего лишь декорация. Я забытое звено цивилизации. Главное не быть смытым в канализацию. А я рыба, я рыба, я рыба. Не плачу, не смеюсь, не говорю спасибо. А я рыба, я рыба, я рыба. Не хожу на работу, не получаю прибыль. А я рыба, я рыба, я рыба. Не плачу, не смеюсь, не говорю спасибо. А я рыба, я рыба, я рыба. Не хожу на работу, не получаю прибыль. Выбор только в том, какое припить варево. И не поменять расклад внутри аквариума. Рыба-артист, рыба-турист, рыба-мент, рыба-специалист. Эти рыбы любят тренд и ведутся на тренд. Наш язык все чаще напоминает рыбий сленг. Нужно забашлять, чтобы изменить контекст. И это уже твой, бро, приобретенный рефлекс. Мутная рутина, тина, война интересов. Если ты слабее, можешь тулить лесом. Интернет и ТВ нагнетают экшен. Рыба готова схавать любой фэшн. Все происходит быстро в соответствии нормам. Плавники, самки, холодильник, набитый кормом. Предсказуемые действия очерчены по трафарет. Выйди на сушу, рыба, лови момент. А я рыба, я рыба, я рыба. Не плачу, не смеюсь, не говорю спасибо. А я рыба, я рыба, я рыба. Не хожу на работу, не получаю прибыль. А я рыба, я рыба, я рыба. Не плачу, не смеюсь, не говорю спасибо. А я рыба, я рыба, я рыба. Не хожу на работу, не получаю прибыль. А я рыба, я рыба, я рыба. Не плачу, не смеюсь, не говорю спасибо. А я рыба, я рыба, я рыба. Не хожу на работу, не получаю прибыль. А я рыба, я рыба, я рыба. Не плачу, не смеюсь, не говорю спасибо. А я рыба, я рыба, я рыба. Не хожу на работу, не получаю прибыль. В этом мире люди забыли о счастье, убивая в повседневности праздник. Кто пытается разобраться во власти, а те скрывают правду, распространяя басни. Нас нет, в таком мире нас нет. Солнце садится, свет постепенно гаснет. Все завистливы, все у себя на уме. А мне плевать, я закрыт от вас в аквариуме. А я рыба, я рыба, я рыба. Не плачу, не смеюсь, не говорю спасибо. А я рыба, я рыба, я рыба. Не хожу на работу, не получаю прибыль. А я рыба, я рыба, я рыба. Не плачу, не смеюсь, не говорю спасибо. А я рыба, я рыба, я рыба. Не хожу на работу, не получаю прибыль. Плевать на шмотки, на смокинги, шопинги. Плевать на имена, плевать на допинги. Плевать на моду, наплевать на погоду. Дайте кислорода и пожить спокойно хоть полгода. Плевать на мировые акции, презентации. Моя роль всего лишь декорация. Я забытое звено цивилизации. Главное не быть смытым в канализацию. А я рыба, я рыба, я рыба. Не плачу, не смеюсь, не говорю спасибо. А я рыба, я рыба, я рыба. Не хожу на работу, не получаю прибыль. А я рыба, я рыба, я рыба.
говорю спасибо. А я рыба, я рыба, я рыба. Не хожу на работу, не получаю прибыль. Выбор только в том, какое припить варево, и не поменять расклад внутри аквариума. Рыба-артист, рыба-турист, рыба-мент, рыба-специалист. Эти рыбы любят тренд и ведутся на тренд. Наш язык все чаще напоминает рыбий сленг. Нужно забашлять, чтобы изменить контекст. И это уже твой, бро, приобретенный рефлекс. Мутная рутина, тина, война интересов. Если ты слабее, можешь тулить лесом. Интернет и ТВ нагнетают экшен. Рыба готова схавать любой фэшн. Все происходит быстро в соответствии нормам. Плавники, самки, холодильник, набитый кормом. Предсказуемые действия очерчены по трафарет. Выйди на сушу, рыба, лови момент. А я рыба, я рыба, я рыба. Не плачу, не смеюсь, не говорю спасибо. А